Мол, да, Нет, мол, да. это, все, да. так, Блага все, успокойтесь. Депутат. Ситуация такая. Э, два года тому назад э, пан гусь, гусь, гусь вот здесь вот выкорчивал деревья. Ну, встала громадки, все. Вот. Он думал тоже ставить вот такие заборы, как сейчас поставил, вот. но не поставил. Почему? Потому как не было документации рабочей на строительство. Вот. И он, да, он пошел. Два года, вы же понимаете, что вот такое 150 инстанций пройти чтобы это все согласовать и пройти. Но он прошел очень, очень интересно и очень это. Первое, что он объявил вот эту вот стройку, будем говорить, по сложности категории 3, это вы понимаете так? И дальше то, что... Не надо после этой категории 3 никаких согласований, никаких разрешений да. на строительство. То есть он может сам это все брать, знаю. что хотите, то и делает. Его, понимаете? Вот. Значит, в этом, ну сколько, месяц тому назад, нет, два месяца тому назад, была создана рабочая группа, группа. от нашего будем, дома, насколько я понимаю. В эту группу вошли специалисты. Вот. Они тут выступали. Сюда, Он пришел сам на собрание, сюда, между прочим. Сам. Не так как, если помните, эти все эти передачи, там, где там что-то. Давайте послушаем вас. Подождите, подождите. Дайте закон. Дайте закон. Пригласил эту рабочую группу к себе. вот. Ну, эта рабочая группа была тут настроена ой ой, -ой и шашки, и куда там. Когда пришла рабочая группа и доложила нам, знаете, райские ну, тут ну, да. блага. Все тут, и канализацию проложат, и трубы э, поновят, ну, в общем, все. Страшное дело. Вот так вот доложила это группа наша, Первый. то есть первое есть рабочая документация, вы понимаете, что это такое теперь, вот тем более что э, были у главного архитектора, у, этот нас э, наш этот, э, председатель домового комитета, вот все и там было сказано однозначно все документация положено все разработано вы меня за... это понимаете да не очень хорошо понимаю вот. я ну, хорошо знаю нет, я дальше знаю, дальше, дальше. закончу дайте извините меня да, очень долго вот, вот понимаете вот тем не менее тем не менее вот эти все вот э, для того чтобы вот это вот все что делалось так в этой документации должен быть проект он называется ПОСТ, раньше назывался пос проект организации строительства его его насколько я понял из э, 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 руководителя группы который возглавлял вот он его не видел. Вы знаете, так долго. Вы, знаете, так долго. Вот вот Люди же все... после работы. Дальше, а какие предложения? Что дальше? К чему это вы все? На сегодня не существует структур, которые может запретить а? строительство. На сегодня не существует структур, которые может запретить строительство. Такие права было в главной архитектурно-строительной инспекции, ГАСК так называемая. Но в связи с указом президента, мы, опять же, столкнулся с этим по ФСВ совсем недавно. По той строительству. Здесь указан президенту о запрете проведения проверок. Газ сейчас заявляет, ребята, а мы не можем проверить это предприятие. Запрещено нам закон. В вот Киеве нет ни одной структуры, он начнет здесь строить 16-этажный дом. Он здесь начнет рыть блин, там, туннель на ту сторону земли. Ни одна структура не может ему запретить. Ну, Хорошо, а вот э, в не дай бог потенциально. Не, я это без этого. Можно, это, можно, можно. поговорить? Провал. Кто имеет право А? Если в случае начала стройки, действительно, рынотя этих отлованов, всего остального, с этим домом произойдет вечное недобрый ужасное. Что? Наступает уголовная ответственность застройщика. И уголовный. все. Да. Да. мы а об этом мы не можем улице. кричать, заявлять, просить, Вы Не можете не... написать об этом заявление в милицию, милиция будет проведет проверку. И все документы, в документы в Но, Если... застройщик он как как он застройщик, он сейчас ведет совершенно другая линия, уже, так? его предприятие там третье, там как. Опять же, то есть я этого не предлагаю, еще раз, но вот я как говорю, как было в других районах, люди собирались, там 300 человек, 500 человек, и тогда это была определенная сила, которая позволяла что-то решать. Это не предложение к вам, ни в коем случае, я ни в коем случае не подбурю вас на какое-то нарушение общественного порядка. Я просто рассказываю, как, как ситуация в Роузе. Напротив, Саски, четыре, как же самое, было, такие идеи. Одинаково. Народ, ну, вот это самое, выступил и пошел за народом, и депутат, а тут никто ничего не хочет помочь. Если, а если, если соберется не 20 человек, если соберется не 20 человек, а 300 это, человек, естественно, я буду реагировать и кричать. Для массовости они бы подошли. Все Они даже вот здесь. Да пойди да. Сейчас молодежь. Опять же, какие-то схемы нанять каких-то боевиков, но это, есть, это... нереально, потому что, во-первых, у вас таких финансов нет, а во-вторых, да, с стороны, и тоже и боевиков. Знаете, сколько было сегодня? Я знаю, ведь. Там не там свой взрослый не Боевиков то есть я честно ситуация очень тяжелая и вот я не вижу хода решения то есть массовость людей возможно это решение это, это тоже рекомендуется нету скажите... массовой